тебя зовут Полинкин, правильно? Правильно. Кашляешь сколько? О, отлично, вот прям на камеру. Ну что, будем работать с кашлями твоим? 2 недели маму мучаешь. Мама говорит, 10 тысяч отдала уже на лекарства. Скажи мне, пожалуйста, как вы себя чувствуете на этой процедуре? Хорошо. Смотрите, тут ставили баночки на бронхи. На бронхах ничего нету, а человек кашляет. А вот легкие у нас вот такие. Поэтому мы понимаем, что у нас проблема в легких, а бронхи у нас чистые, потому что баночка ничего не показала. Значит так, если у нас у детеныша долгий, нескончаемый кашель, то мы сделали баночки, мы сделали мед. И сейчас я опускаю ребенка вниз головой, и мы простукиваем ее, и при этом она говорит гласное. Давай. Теперь держи за меня, да. И вот так вот, только мы Во-первых, это очень клевое занятие с детьми. Но в это время кто-то из взрослых должен тебя бить по твоей спине. И все. И все. Так, все, хватит. Слезай.